Ебануться! Охуеть! Пиздец! Девочке года 3, девочка активная, она там походу и бабушку, и маму. Твою маму! Все. Я вообще-то... Это мотиванка. Она достанется тому, кто придумает лучшее стихотворение недели. А если ваше четверостишее будет признано... Боря, осторожней, Боря. Боря, тормози, не спускайся вниз. Дурак, блин. Он меня, блин, смотри, что, в задницу врезал. Он-то загорелся. Стой, стой, стой. Кинокомплекс Томский. Вот так вот помог. Нет, я узнал, Дима, она... Ой, ебаться в рот. Ебать в рот. Крупная, тихо, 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 тихо. Китайцы такую тачку делают. Аккуратно. Да, я думал, китайцы. Давай, давай, давай. На, есть. Молодцы.
Нихуя рядышком, блядь. Отличаются таким образом, и «Зенит» на самом деле здесь не намного лучше. Мы помним, как они играли. Знаешь, как пришел, да, наливаешь там ячейки, помнишь, кругленький? Твой